Всем привет! Это я опять с вами, Лиза, и хочу продолжить свой сериал. Итак, вторая серия называется «Монстр Хай едет на море». Ну что ж, думаю, начнем. Ой, выспалась наконец-то. Надо пойти что-нибудь в интернете найти. Поискать билеты. Мой компьютер. Ага. Вот он. А, да, это ж планшет. Сейчас найдем. Ага, вот. Неплохой, думаю, хватит. Надо показать девочкам. Девочки, просыпайтесь. Ой. Боже мой, ты так страшно просыпаешься, Спектра. Сейчас я пойду других девочек позову. Хорошо, я тебя здесь подожду. Эбби, вставай, Эбби, давай. Хорошо, иду. О, боже мой, кажется, я падаю, совсем я не выспал. Ничего, сейчас мы тебя на ноги поставим. Вот, поставили тебя. Ой, спасибо вам, девочки. Сейчас я пойду оперетту разбужу. Вот уж это оперетта Соня. Да, и не говори. Оперетта, вставай, оперетта. Иду. Ой, ну, пойду сяду. Аккуратно, там компьютер. Хорошо. Что за тревога? Что случилось? Как это что? Сейчас я вам кое-что покажу. Вот, нашла. Вот, девочки, смотрите. Вот это будет наш номер. Смотри, какой красивый. Вот, Эбби, смотри. Ой, действительно красивый такой. Оперетта. Вот он. Какой красивый. Я уже билеты заказала. Боже мой, что с тобой, Эбби? Ой, не знаю, наверное, просто упала. Ничего особенного. Сейчас мы тебя поставим на ноги. Да. Я всегда падаю. Ну, не прям всегда. Ставлю пока я компьютер. Ну что, девочки, билеты я заказала. Уже они у меня есть. Ну что ж, будем собираться. Ну, так а что нам собираться? Не надо нам собираться. Ладно, давай возьми свой клатч. Хорошо, я взяла свой клатч, Эбби. Ой, тьфу-то, Фрэнки взяла. Сейчас еще ж надо ключи взять. Куда вы? Я еще даже не проснулась. Проснулась. Возьмем ключики. Так, где ж мои ключики? Ага, вот мои ключики. Сейчас их возьмем и положим. Вот. Так. Прошу извините, но так получилось, что заработал телефон. Значит, дальше. Ой, сейчас я возьму свой клатч. Вот. Все, я пошла в машину и буду ее заводить. Ты видишь машину? Да. Потом мы с Фрэнки или с кем-то поменяемся.
Вот. Ага, хорошо. Ну вот, я пришла. Ой, клатч уронила, кажется. Ну, сейчас положу. Девочки, вы идете? Да, сейчас. Подожду их тут. Вот мы пришли наконец-то. Где же оперетта? Сейчас идет. Сейчас, уже иду. Угу. Вот, все, открываем. Наш этот. Вперед. О, боже мой, я упала. Какой позор. Ничего, ничего. Можно я сяду с тобой, оперетта? Ой, Эбби. Конечно, садись со мной, оперетта. Ты поведешь в следующую машину. Хорошо, хорошо, я согласна. Ну, хотя нам тут недалеко. Ку-ку. Так, сяду я сюда. Иди, Спектр, ложись. Раскрою вам один секрет. Спектр не умеет сидеть. У нее не сгинаются ноги вообще. И туловище с ногами тоже не сгинается. Печалька полная. Сейчас. Вот. Сейчас мы все сделаем, и будет все хорошо. Так. Ой, боже мой. Ладно, я с тобой сяду, Эбби. Хорошо. Иди садись. А мне надо пристегиваться? Конечно. Ты что? Тут очень проблематично садиться. Я не виновата. Эбби, почему так тяжело садиться? Неудобно причем. Вот, все, только я упала. Боже мой, почему ты падаешь? У меня ноги скривились. Рассохнися. Эбби, у тебя все на соплях. Извините, девочки, я не специально. Да ладно уже. Что быть? Фух. Эбби, ты сможешь повести машину? Конечно, смогу. Только я, наверное, не буду пристегиваться. Как-то мне тут тесно. А, нет, хотя не очень тесно. Сейчас кнопку нажму, все закроется. Девочки, все хорошо. Да, нам не жмет. Поехали. Мы приехали.
Дай назад чуть-чуть. Эбби, я сдаю. О, кажется, я что-то врезалась. Да то не важно. Выходите. Ну вот, я вышла. Я пойду в дом. Но он же закрыт. А, ладно. Тогда постою возле него. Вылазьте все. Вылазим, не кричи. Ты вообще забыла закрыть дверь. Ой, спасибо тебе, Оперет. Не за что. И забери сразу клатч. Там ключи лежат. Ага. Сейчас найдем. Ключи с монстром? Ну, с черепом нашим? Да, да. Да не. Вот, спасибо тебе. Да не за что. Заходим, заходим, заходим. Ура. Ну вот, теперь можно и присесть. Ой! С этих стульев возможно свалиться. Не крепкие какие-то прям. Не стыдно им такие стулья делать. Не крепкие, чтоб люди падали. Ты сказала люди? Ну, монстры. Ну, правильно, люди сделали для монстров? Ну, это ж кошмар. Эбби, ты выходишь или нет? Хожу, не кричи на меня. Вообще уже. Ну вот, мы на море. Спектра, вставай. Какой отличный сон. Зачем вы меня разбудили? Зачем вы меня разбудили? Не знаю. Я, пожалуй, постою. Включи музыку. Пиу-пиу-пиу. Классная музыка. Итак, сегодня в новостях. Я не хочу музыку больше. Выключите ее. Пиу-пиу-пиу. Ну вот и я наконец-то пришла. Правда, меня немного не видно. О боже, опять падаю. Нет, уже не буду падать. Ну что ж, девочки, наверное, нас пляж ждет. Не думаю. Как-то холодно мы так приехали. Да, согласна. О, да. Ну, не знаю. Наверное, просто останемся тут. Раз уже пришли и оплатили. Итак, закончилась моя вторая серия. И я думаю, вам понравилось. Ставьте больше класс и смотрите это видео, потому что я вас всех люблю. Папа! И во второй серии я покажу вам свое лицо. Ну, вы же меня не видите. Привет! И пока!